Что касается вот проверки языка, я личное свое мнение скажу. Я это мнение придерживаюсь 20-30 лет. Проверять на государственный язык кандидатов в президента Кыргызской республики — это унизительно для нашей нации. Вы все прекрасно помните, почему этот экзамен был введен в 90-е годы. Экзамен имени Феликса Шаршембаевича Кулова. Единственная задача введения этого экзамена было то, чтобы ограничить участие некоторых конкурентов нашего первого президента. А с тех пор-то мы слепо продолжаем этот экзамен, никому не нужный спектакль. Мы должны отказаться от этого экзамена. А сейчас некоторые собираются вводить такой экзамен для депутатов Жогорку Кеңеш. Мое личное мнение тоже это недопустимо. Мы не должны этого допустить. И вообще это в принципе, это между кандидатами и избирателями.